Светится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Пшеницу, вино и елей, и умножи сие в ограде сем,
во святей обители сей и во всем мире Твоем, и вкушающие хлеб верный освяти, яко Ты си благословляя и освящая всяческое Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем, и все святыми благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Thank you.
Святого Евангелия. Кто же знает сына, а токмо отец, не отца, кто знает, токмо сын, ему же аще волит сын открытие. Придите ко мне, все труждающиеся обремененные, я упокою вы, возьмите иго мое на себе и научитесь от меня. Яко кроток есть и смирен сердцем, и обрящите покой душам вашим, иго бо мое благо, и бремя мое легко. Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови настояние Твое, посети мир Твой милости и щедротами. Возвыси рог христиан православных и не спасли даны милости Твоя богатая. Молитвами все пречистые Владычице нашей Богородицы и Преснодевы Марии, силою честного и животворящего Христа, предстательств и честных небесных сил бесплотных,